Меня зовут Вікторія, я тут поруч мешкаю. А, що можете рассказать про вчорашній вечір? Ми гуляли на цій площадці ввечері, потім пішли додому і сиділи вже повечеряли, коли это... так зненацька, такий грохіт, і наче щось посипалось туди. Вот. Я подумала, что это кассетные какие-то ну, снаряды, чешушек, ну, потому что оно посыпалось. Вот. И мы сразу в эту, под стенку, э, под несущая у нас стена, мы там прячемся. Если что, я за ну, и туда. Вот. Короче говоря, пересидели, пересидели это время, потом это самое, ну, чекались э, в вверх. И я начинаю выходить смотреть. Возле крыльца вот такой камень валяется. Я думаю, это вроде у нас не было его. Думаю, что за камень? Вот. Короче говоря, потом слышала, что крыша что-то. У меня частный дом, получается, и шифер на крыше. Я беру фонарик, иду на крышу. А там она побита вот так местами местами, камнями, получается, побито. Вот. Ну, я так глянула, что вроде все целые, ну, более-менее. Выхожу на улицу, когда слышу шум такой, что люди идут в эту сторону, какое-то это самое движение людей. Вот. Ну, это самое. Потом сказали, что где-то здесь э, рядом. Ну, мы уже со двора не вышли, а вот так по улице у нас, получается, там много, вот она между вот этих домов, улица, и там, получается, много камней, много тоже машины поднятые. И у меня во дворе рассыпано вот так этими камнями, вот, и за домом, вот такой был еще. Хорошо, что он показательно как-то прошел, и получается, что это, ну, что все живы-здоровы, не дай бог, кто-то был бы во дворе, то если бы такая штука попала... То... Неизвестно, чем бы это все закончилось. Поэтому мы все счастливы, что все живые и здоровые. И так надеемся, что и там в такое время, ну, вряд ли, ну, мы надеемся, что там мало кто пострадал, потому что время и место такое мы точно не видели, но где-то вот здесь. Как камни пролетели, вот это над домом, над теми попали мне туда, ну, я не знаю, я не знаю но факт остается факт. Так что, так, Слава Богу, что Бог нас бережет, что мы все целы и здоровы. И это главное. То вы почули выбух, одразу Выбух сильнейший. Вот. И да, и мы в эту, под эту самую. Я не чула, была тревога или нет, не чула. Вот. Но а у нас несущая стена такая в доме, и мы под нее вот так вот это самое ховаемость там. Ага. Это Вы не постраждали, будинок не, не, не постраждал. Нет, нет, не. дитина уже даже не злякалась, потому что она вот, телефоном была занята. Это у нее, так сказать, допинг от всех дел. Так что все обошлось великим переляком. Даже